Хороший день сегодня, правда ли? Хорошее время с Богом. Каждый день с Иисусом лучше предыдущий день. Every day in Jesus is better than the day before. Каждый день в Иисусе лучше, чем предыдущий день. Мы идем по нарастающему. Аминь. От славы в славу. Иисус в нас, мы в нем. Он сказал, я не покину вас и не оставлю вас. Он с нами, рядом с нами. Он не покидает нас, если мы не покинем его. Он есть рядом с нами. Он укрепляет нас, подкрепляет нас. Он поднимает нас. Он мажет нашу голову свежим елеем. Он украшает нас своим естеством. Слава Господу. Бог с нами, мы не постыдимся. Я говорю, Бог с нами, мы не постыдимся. Бог с тобой, ты не постыдишься. Скажите кому-то об этом. Бог с вами, вы не постыдитесь. Бог с вами, вы не постыдитесь. Бог с тобой, ты не постыдишься. Он верующий в тебя. Он простерет руку помощи тебе. Он поднимет голову твою. Он даст тебе смеяться над врагами твоими. Твое опасение не осуществится. Твой страх не сбудется. Во имя Иисуса Христа. Потому что Бог на нашей стороне. Он наш сторож. Он наша опора. Он наш верушка. Он поддерживающая рука наша. Аллилуйя. Его рука не слишком короткая, чтобы спасать. Его мощь достаточна, чтобы прославиться в нашей жизни. Аллилуйя. Аминь. Это есть пророческое слово для кого-то в зале. Откройте, пожалуйста, со мною Колоссянам 1 глава. Колоссянам 1 глава 10 и 11 стихи. Колоссянам 1, 10, 11 стихи. Добро пожаловать в зиму. Зиму. Зима начинается. Еще не в полном росте, но надеемся придет. Колоссянам 1, 10, 11 стихи. Чтобы поступали достойно Бога, во всем угождая Ему, принося плод во всяком деле благом и возрастая в познании Бога, укрепляясь всякою силою по могуществу славы Его, во всяком терпении и великодушии с радостью. Я проповедую сегодня на теме могущество силы Его. Могущество Его силы. Или могущество силы Его. 11 стих говорит, укрепляясь, это нам пишет. Бог нам пишет письмо. И говорит нам, вы верующие, вы дети Бога, есть источник укрепления внутри вас. 11 стих. Укрепляясь всякою силою по могуществу славы Его, во всяком терпении и великодушии с радостью. Укрепляя всякою силою могущество Его, которое внутри нас. Укрепляясь могуществом Бога. Укрепляясь всей силою Бога.
Вы помните, прошлый воскресенье мы читали из Ефесянам 1 глава 19 стих, где написано, чтобы Бог открыл наши глаза, чтобы мы могли познать, какое могущество силы Его, действующее в нас, верующие. Действующее в нас, верующие. Могущество этой силы, которой мы должны укрепляться внутри нас. Представьте себе Бога. Вы не можете представить себе Бога. Он слишком велик. Но этот Бог со всем Его могуществом внутри нас. Поэтому, когда нам плохо, или когда мы чувствуем слабости, или когда мы чувствуем расслабление, Бог говорит: жаль, чего вы так мучитесь? Чего вы так беспокоитесь? Чего вам так плохо? Жаль. Жаль, потому что если бы вы знали, что вы можете укрепляться всякою силою, которая только есть на небе, всякою силою, которая только есть на земле, всей силою и могуществом Бога, и могущество Бога доступно вам. Все могущество Бога, всякая Его сила доступна каждому верующему. Кто знает, что могущество Бога и сила Бога справится с любой проблемой? Конечно же. И поэтому говорится в этом 11 стихе, если бы вы это знали, если бы вы поняли это, вы бы знали, что вы можете укрепляться Божьей силой, причем всякой Его силой, всей Его силой. Укрепляясь, вам укрепляться во всей Божьей силою в могущество славы Его, в Его могущество, которое внутри вас, которое доступно вам. 10 стих. Бог говорит нам, чтобы мы поступали достойно Бога. Как это понять? Это тяжелое. Можно просто поверхностно так понять, или можно понять его глубже. Бог бросает нам вызов поступить достойно Бога. Как это возможно? Друзья, истина возрождения в том, что Бог всемогущий переселился в нас, человека, чтобы в человеческой плоти мы могли бы поступать точно как Он. Бог есть Дух. Он не может действовать на земле без нас. Чтобы действовать с нами, ему нужна плоть, материя. Он поэтому пришел и переселился в нас, чтобы через нас и внутри нас действовать, поступать как Он. Алло, теперь послушайте, кто такие христиане? Кто такие христиане? Христиане – это обыкновенные люди, в ком или в кого переселился Бог, чтобы в них поступать по плоти, как Бог бы сам поступал на земле. Христиане – это люди, которые умерли для себя, которые хотят в их чувствах, в их теле, в их жизни полностью выражать Бога. Мы умерли, вот почему у нас водное крещение. Водное крещение о чем говорится? О том, что мы похоронены с вами, погружены, моя старая личность, мой старый я, Sunday, я через водное крещение говорю, что я умер, я отдаю свое тело сейчас Богу, чтобы начинать жить Божью жизнь.
Вот почему в этом 10 стихе написано, что поступая достойно Богу. Теперь наша жизнь, не наша жизнь, уже не мы живем. Мы должны жить достойно Его жизнь, поступая как сам Бог. Поступайте, посмотрите это 10 стих еще раз. Чтобы поступали достойно Бога. Достойно Бога. Почему мы должны поступать достойно Бога? Я только что сказал, но кто-нибудь понял? Почему мы должны, почему здесь Бог повелевает нам поступать достойно Бога? Почему? Потому что Он переселился в нас. Наша жизнь мы отдали, мы умерли, мы отреклись от старого ветхого человека. Он переселился во мне. Но это не значит, что Sunday перестает быть Sunday. Нет. Моя индивидуальность остается. Чувства мои. То, что я знаю. Но я сознательно отдаю мои воли Ему. Чтобы мои чувства теперь выражали Его личность. Чтобы моя воля теперь выражали Его волю. Я покоряю себя Его, я преображаюсь в Его образа. Я знаю, что, вы знаете, мы сами по себе, мы хуже Бога. Кто знает, что Он сам по себе хуже Бога? Бог есть тот идеал, к которому мы с вами стремимся, Его качество, Его характер. Быть такой, как Он, это идеал всякого человека. Тем дальше вы от Бога, тем далеко, тем меньше вы похожи на Бога, тем больше вы похожи на дьявола. Но Бог нас создал нас, чтобы быть как Он, по Его образу и подобию. Но теперь нам не надо стараться. Нам надо просто верою принять Иисуса в сердце. Он переселяется в нас. Верою я это принимаю, что Его жизнь во мне. Однако наша проблема в том, что нас учили по-другому. Мы жили сами по себе раньше. И теперь, чтобы это дошло до нас, даже мы можем это знать умственно, да? Но чтобы жить подобно, нам тяжело. Но если мы будем вспоминать это каждый раз, Бог, что такое я? Бог нуждается в том, чтобы я демонстрировал Его жизнь людям. Цель моей жизни. Он пришел, поселился во мне, чтобы явить Его миру. Бог живет во мне. Он со мной. Он говорит, что я внутри вас и с вами. Он здесь. И Он во мне. Он есть глава моей жизни. Потому что мы христиане есть тело Христа. Мы Его тело. Он наша глава. Он надо мной. Вот Он. Он здесь. Я Его тело. Я должен реагировать, как Он реагирует. Я должен жить, как Он живет. Мой характер должен быть такой, как Он. Я люблю, как Он любит. Я живу святую жизнь, как Он живет святую жизнь. Я имею силу Его действующей во мне. Его могущество вся во мне. Он вся Его совокупность во мне. Если вы будете это вспоминать утром, напоминать себе, Бог во мне. Смотрите на себе. Знаете, как один человек делал. Он подходил, один из самых сильных человек, который когда-то жил, который Бог больше всего использовал. Он смотрит на зеркало и говорит, в этом теле живет сам Бог. На зеркало смотрит и говорит, в этом костюме, в этом теле живет Бог. Ага. Он говорит, каждый день я напоминаю себе. Это не просто Sunday, потому что мы забываем и становимся смертными людьми, то есть обыкновенными, как это говорится. Становимся, простой смертными, да. Но мы не простые смертные, если мы только знали бы. Мы сверхъестественные люди. Бог здесь. Я наполнен Богом, если бы мы это знали.
On w nas. Повністю. Написано, что тот, кто соединился с Духом Божьим, один с Ним. Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам. 6 глава. 17 стих. А соединяющийся с Господом есть один дух с кем? Господом. Соединяющий с Господом есть один дух с Господом. Кто уже соединился с Богом, свою жизнь, кто соединил уже с Иисусом, вы есть один в духе с Ним. Полностью Его дух внутри вас. А это значит, что Он пришел со всей Его силой, со всем Его могуществом, со всем Его характером. Вы знаете, наша беда с вами. Мы стараемся быть такой, как Иисус. Но нам не надо быть, нам не надо стараться мучиться. Мы уже такие есть. Он уже в нас, мы уже есть Он. Мы должны просто это высвобождать. Не стараться как-то надеяться. Нет, верою знать, что мы уже, Он уже во мне. Я просто его выпускаю, высвобождаю. Поступаю как Он. Если даже где-то я погорешился, я не так каюсь и преображаюсь в Его образ души. Каждый день, когда мой разум не возрожденный, возрожденный, но плоская, старается контролировать меня, я молчу. Когда я молчу, я стараюсь ассоциировать себя с Ним. Это уже не я живу, Он. Когда мысли какие-то ерунда хотят меня помешать, я останавливаюсь. Ага. Бог бы так не думал, Иисус бы так не думал. Он во мне. Я пускаю тебя, Иисус. Галатам 2, 19-20. Давайте посмотрим. Как Павел это видит. Это самое главное откровение в Библии. Это то, что отличает Ветхого Завета от Нового Завета. Что Бог хочет явить себя людям. Пишите это себе в свое это определение. Отличие Ветхого Завета от Нового Завета. В Новом Завете Бог хочет являться людям такие, как они есть. Пока мы подождем, потом мы откроем Галатам. Бог хочет открыть себе людям в их качестве, воплоти. Человек есть плоть, люди есть плоть. Бог желает открыться им воплоти, чтобы дошло до них, кто такой Бог. И самый лучший способ, как Бог это придумал делать, это отдать плоть самому себе. Он дал плоть Иисусу. И Он воплоти сначала являлся людям. В плоти кого? Иисуса. Но когда Иисус умер, Бог это предусмотрел специально, чтобы убили Его. Чтобы мы не думали в голове своем, что только Иисус может быть таким, каким Он был. Но план Божий такой, что не только Иисус будет таковыми, а каждый человек, кто примет Бога, Иисуса, кто возродится Духом Божьим, в того человека или тому человеку приходит Бог и переселяется в него. Начинает жить в нем точно так же, как Он жил в Иисусе. И начинает проявлять себя Бога каждому человеку. Тогда ему легче являться людям, убедить людей, когда они видят его таком же человеке, как они. Поэтому христиане – это один народ, кого Бог спас, очистил своей кровью, чтобы переселился внутри них и жить через них
Свою жизнь Иисуса являть себя и демонстрировать себя, каков Бог есть на земле. Чтобы демонстрировать это и являть это другим людям же, которые еще не познали Его. Поэтому Его характер становится нашими характерами. Его поступки, Его любовь становится нашей любовью. Его сердце наше сердце. И Его сила действует через нас. Точно как это было для Иисуса. И с Иисусом. Это тяжело доходит. Давай сюда, брат. Я знаю, что вам тяжело это понять. Скажем, что это Иисус. Допустим. Он говорит, допустим. Это только допустим говорит. Хорошо, допустим, это Иисус. Кто из вас верил, что Иисус был Богом и человеком одновременно? Человеком воплоти и Богом где? Внутри, в духе. Почему Бог внутри? Он был Богом внутри. Потому что он был похож полностью на Бога. Бог в нем жил. Бог в нем жил. Как он жил? Духом своим он сидел. Духом своим. Окей, молодец, он правильно отвечает. Бог жил внутри Иисуса. Поэтому Дух Божий в нем. Поэтому он Бог внутри. Его Дух, Бог в нем жил. Но Иисусу пришлось подчинять своему разуму, свою душу и свое тело Духу Святому, Духу Божьему, который в нем жил. И соображать, уподобиться Богу, Духу, который в нем. Но Иисуса убили, так? Он ушел. Но он говорит, что если я не пойду, если я пойду, лучше будет для вас. Потому что тогда Дух Божий будет селиться в вас. Давайте другой человек, да. Он ученик. Иисус говорит, я уйду, чтобы, когда я уйду, вот то, что вы видите в меня, что я такой прекрасный, это только потому, что Бог во мне. Потому что Дух Божий во мне. Но когда я уйду, если я не уйду, я буду единственный, кто будет носить Бога. Но план Бога не в этом. План Бога в том, чтобы вы, мы, простые люди, могли видеть тебя, Иисуса. И видишь, что ты поступаешь лучше, чем других. Ты любишь своих врагов. Ты делаешь больным здоровым. Чтобы могли общаться. Богу нам тяжело попасть. Нам страшно на него смотреть. А ты, Иисус, ты такой же, как мы. У тебя две руки, как у нас. Голова одна, как у нас. Ноги две, как у нас. Мы можем с тобой ассоциироваться. Вот идея Бога. Идея Бога. Он питался через пророков, через священные писания, через 10 заповедей открыться людям, чтобы они поняли, кто он. Ветхий Завет полностью описывает нам эти неудачные попытки. Не получилось. Люди не могли понять, кто такой Бог. Люди хотят что-то пощупать. Поэтому, когда пророк с ними, они думают, что я им хорошо. Но когда пророка нет, они делают идолы. Они хотят что-то видеть. Тогда Бог понял. Ага. Зачем вам идолы делать? Я придумал ответ. Я буду являться вам в вашем же облике. Чтобы до вас дошло. Я буду селиться в людях. И буду проявлять и открываться им, чтобы они проявляли мой характер. Мою жизнь, мое сердце. Поэтому он, если бы он просто взял кого-то грешного, мы бы не поняли. Поэтому он сначала сам пришел, но полностью стал как такой, как мы. Уподобился нас во всем, написано, уподобился нас. И он даже прошел все искушения, которые мы все проходим. У кого бывает искушение? Оказывается, что Иисусу пришло пройти все испытания. Допустим, если вы молодой человек,
и вы работаете бухгалтером или чем-то, и вам хочется украсть деньги. Если написано, что и вы побеждаете, это искушение. Это искушение. Написано, что Иисус прошел все искушения, значит, ему тоже однажды было отелось украсть что-нибудь. Но он победил искушение. Если вы молодая девушка или парень, и вам нравится парни, ну, вожделение, хочется жениться, выйти за него замуж, или жениться, или поспать с ней, или с ним. Написано, что Иисус тоже во всем был искушаемый. Значит, у него тоже были искушения сексуальные. Но он победил. Он стал полностью таким, как мы. Потому что, чтобы мы знали, что он человек обыкновенный, как мы тоже человек. Аминь. Так что, чтобы доказать нам, что он полностью человек. И с этими нашими слабостями, у него тоже эти слабости, но с помощью Духа Бога, который в нем, и то, что он работает над собой, он покорил свои чувства и свои мысли Богу, свое тело, он учился ходить с Богом, он мог победить все. Чтобы доказать нам, что вы также. Это не только я такой эксклюзив. Не, я не эксклюзив. Когда я уйду, Иисус ушел, пошлю вам этого же Духа, который был во мне, и сделал меня таким победителем над грехом, над искушением, чтобы любить всех, чтобы быть добрым ко всем, чтобы быть нелицеприятен, чтобы исцелять людей, сила, которая действовала во мне. Вот эта сила, это Дух Святой придет, если вы просто покаете свои греха. Вы, конечно, не годны пока. Но если вы но я это решу, это не ваша проблема. Я пойду на крест, пролью свою кровь, чтобы вы могли быть достойны, чтобы к вам мог поселился Дух Божий. Вы придете ко мне, покайтесь во всех своих грехах, призовите мою кровь, и моя кровь очистит вас изнутри, вашу душу. Так, чтобы вы могли быть достойными принять Духа Святого. Бог, чтобы Он мог поселиться в вас. Мы это делаем, Он это сделал, принял Иисуса в сердце, как имеет с вами. Так, и Бог, Дух Божий, Дух самого Бога пришел и поселился в нем. Что это обозначает? Это значит, все, что Иисус делал, Он может делать. Во-первых, какая цель главная? Христианин. Цель Бога. Чтобы теперь не в Иисусе, чтобы люди не думали, что Он эксклюзив, Он такой только может быть, Он потому что Он Бог. Нет. Чтобы, во-первых, Он пошел теперь как христианин. Это значит, я человек, который наполнен Богом. Божья цель, прежде всего, чтобы в этом уже теле, не в теле Иисуса, но в этом уже теле явить, чтобы Бог, который в нем, мог явиться мне, допустим, грешнику. Чтобы он мог мне сказать слова, которые бы Иисус говорил. Вот почему мы проповедуем. Слова Бога. То, что Иисус говорит, то же самое мы проповедуем. Через нашу логику. Иисус использовал свою логику, мы используем нашу логику. Но Дух тоже суд также. Он, прежде задание его как христианин, это проявлять Бога такому же, как Он. Плоти, люди, которые воплоти, как Он. Я воплоти, грешный. Чтобы он мог говорить языком. Чтобы я мог слышать. Бог на небе, я не увижу его, я не пойму. Поэтому Бог хочет явиться мне, чтобы я мог видеть, что, слушай, он грешник был, как и я. Он изменился. Он больше не грешник. Что с ним? До меня доходит. Если Бог может изменить его жизнь, значит, я тоже могу быть другим. Ты получишь прощение грехов. У тебя нету совести, у тебя уже не беспокоит. Осуждение совести уже нет. Он говорит, нет. Он человек, я человек. Такой, как я, да.
грешник, как я, да. Но теперь у него все изменилось. Этим самым Бог проявился через него. Не доходит до меня. Слушай, а что делать? А что делать? Давай. Бог является мне через него. Вы понимаете меня, да? Но, а также повседневную жизнь. Слушай, мы с тобой раньше ходили по дискотекам, бегали за девушками. А теперь ты ничего не это? Что, серьезно? А как с этим делом? Тоже? Слушай, а как ты мог? Он говорит, потому что я теперь другой, я христианин. Как? Ну как, что мне делать? Он, наглядный мне пример, Бог, какой он есть в чистоте. Этим самым Божья святость через него является мне. Слушай, святость это реальность получается. А как по поводу искушения? Проходишь их? Значит, можно победить дьявола и искушение получается. Слушай, ты, я не тебя знаю. Бог является через плоть людям. Но это есть месяц крепости. О чем речь? О том, что Божья могущество, не только Божья святость в нас, не только Божье спасение в нас, не только Божья личность в нас, но Божье могущество славы Его, могущество силы Его, заседательная сила Его, вся Его крепость внутри нас. Он в нас и с нами. Заключено, все равно заключено в нас. Никто не сильнее вас из христиан. Мы все имеем потенциал быть такими сильными, как Иисус Христос. Поэтому мы считали это место Писания, которое мы считали, Колоссянам 1:10-11. Подождите сейчас, да? Давайте откроем. Вернее, давайте так. Вы уже открыли Галатам, наверное, да? Давайте сначала Галатам прочтем. Галатам 2:20. Галатам. И уже не я живу, но живет во мне кто? Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божьего. То я верою, я внушаю себе, что это уже не я живу. А кто? Верою я живу жизнь Сына Бога. Вот поэтому я изучаю жизнь Иисуса Христа в Библию. Я изучаю Божьи слова, Божьи поступки, Божьи взгляды на жизнь, Божьи отношения к вещам, потому что мне надо жить его жизнью. Поэтому я должен изучать его, чтобы быть такой, как он, чтобы его, мое мировоззрение стало точно копию мировоззрения Бога, потому что я имею поручение быть им для мира. Я имею поручение явить его для мира, поэтому нам дана Библия, чтобы полностью менять все эти накопленные старую природу и натуру, которую у нас была, греховную натуру, чтобы изобразиться полностью его облик. И об этом он и говорит здесь, что уже не я живу. Говорите это себе днем. Говорите это самому себе утром. Говорите это самому себе вечером. На обед говорите это самому себе, что уже не я. Нет. Теперь живет во мне Иисус Христос. И не просто говорите слова, почувствуйте это, пропускайте это через себя. Представьте себе, что вы внутри него, он внутри вас. И пускайте его, уже не я живу. Делайте шаг назад. Христос, ты яви. Ты живи. Это то, как я живу, я вам говорю сейчас. Ваша жизнь будет наполнена силой. Но это не произойдет за один день. Допустим, когда вы выучили иностранный язык, кто из вас когда-то учил иностранный язык? Многие из вас вы уже не говорите, правильно, на эти иностранные языки. Почему? Потому что нету практики. Оно не стало счастью у вас. Оно не вошло в вас. Почему я говорю по-русски? Потому что я постоянно говорю по-русски. Я репетирую. Так? И это то же самое. Если вы хотите, чтобы истина Слова Божьего стала счастью в вашей жизни,
Вы должны глотать это каждый раз. Напоминать себе это. Напоминать себе об этом. Говорить это себе. Говорить это себе. И через какое-то время вы увидите, что вы начнете ходить как сам Иисус. Нежность появляется. Любовь ко всем появляется. Когда проблема, вы сразу находите решение. Мудрость его начинает действовать в вас. То есть, но вы должны осознать, сознательно принять это. Сознательно внушать себя над этим. Сознательно размышлять об этом. Размышлять, думать. Уже не я живу. Этим самым покарая себя. Но подавляя свои собственные я. Уже не я живу, нет. А как бы Бог жил. Что бы Он говорил. Как бы Он поступал. Так здорово. Вы думаете, но Иисус же, у него не было такие проблемы, как у меня сейчас. У него не было жены, не было детей, но он все принципы оставил. Как относится к жене, как относится к детям. Все это у него написано. Поэтому я изучаю его слова. То есть Иисус не просто явил Бога через то, что Он делал. Иисус также явил Бога через все, что Он говорил и учил. Бог, Иисус, во плоти явили Бога, не только Иисус, явили Бога тоже ученики и апостолы. Иисус, Бога тоже явили, святые Божьи, пророков, которые жили в Ветхом Завете, не явили его на практике все время, но когда Дух Святой поступал на них, когда они были водимы Духом Святым, они писали слова Божьи. Поэтому вся Библия мы изучаем, чтобы быть чтобы это могло стать счастью моя, сущность моя. И оно должно стать совокупность моих поступков, взглядов, мировоззрения и хождения. Все, что я учу. Это становится, системой моего морала, система моей ценности, система моей вероучения. Это тяжело для вас, нет? Поэтому давайте читаем это еще раз, Галатам 2. Апостол Павел практикует то, что мы сейчас говорим вам. Он внушает себя это, он убеждает себя в этом. Что уже не я живу, но живет во мне Христос. Слушай, если Христос живет во мне, какая тогда может быть проблема с головной болью? Какая тогда может быть проблема с раком? Сам Иисус тут, слушай. Я просто должен высвободить его, чтобы я поступил, как бы Иисус поступил. Вы не понимаете? Вы понимаете меня? А что ныне живу во плоти, то живу верою Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. Теперь Колоссянам опять 1:10. Андрей, который жил без Бога раньше, Иисус ушел, поселился в Андрее. Вся Божья способность и все способности быть такой, как Иисус, уже в нем. В чем? Потому что Дух Святой в нем. Сам Бог уже в нем. Андрей должен обновить свой разум, наполнить свой разум, свою голову мыслями Божьими словом, чтобы понять, кто такой Бог и поступать соответствия Божьим поступками, так, поведениями. И 10 стих Колоссянам 1 говорит нам, чтобы поступали, это всем нам верующим христианам говорится. Чтобы поступали достойно Бога. Поступали достойно Бога. Поступали достойно Бога. Послушайте, вот это слово «поступали достойно Бога», это значит, что поступать, как сам Бог бы поступал, чтобы не подвести Бога. Поступать достойно, то есть на таком же уровне, как Бог. Достойно Бога. Допустим, если я скажу, вот, у меня сын есть Фарес, он вырастет, я говорю, что
Поступи, или если он не так себя ведет, то-то может подойти к нему и говорить, поступи достойно твоему отцу, твоего отца. Люди все знают, что отец пастор, так? Если он так ругает, так он не поступает достойно. Что значит, Фарес, поступи достойно своего отца, пастора? Это значит, по характеру будь как он. Это то же самое, что здесь говорится. Почему Бог говорит это нам? Потому что Он-то знает, что Он уже внутри нас. И говорит нам, всем верующим, цель наше уверование в Иисуса Христа, это не просто иметь мысль, а то и назвать себя, что мы принадлежим к клубу, христианскому клубу. Это не клуб. Это не просто куда мы ходим, нам весело, нам хорошо, мы расходимся по домам. Тогда мы все перепутали, мы ничего не поняли. Христиане, христианство, это люди, кого Бог вытащил из мира. Своей кровью очистил, поселился в них, чтобы они по этой земле могли быть похожи на Него, поступая подобно, или как там, достойно самого Бога, которые бы исцеляли, как Бог сам бы делал, которые бы поступали морально, как сам Бог бы поступал, которые бы любили, как сам Бог. Ради этого Он спас нас, чтобы отражать Его. Цель Бога в том, чтобы явиться людям через человеческую плоть. Для этого Он спас людей. Он очистил нас и наполнил нас собою, чтобы через нас являться, чтобы Бог явился неверующему миру, чтобы этим самым спасти таких же людей, как мы, потому что Бог в нас, мы этим лучше всех остальных. Ради этого мы учимся. Поэтому надо была церковь. Бог построил церковь. Чтобы мы могли приходить, уподобляться, учиться, как уподобляться на Него, и идти в мир и являть Его. Поэтому, если вы христианин, и вы говорите, я не могу кого-то простить, вот почему написано, что у кого нет прощения, вообще не может наследовать Царство Небесное. Потому что вы вообще не поняли ничего, получается. Не то, что простить. Являть вам Бога надо, а вы вообще кого-то не прощаете. Вообще. Поэтому Бог говорит, что вообще, если вы даже не имеете права молиться, если вы не будете прощать, кто вас обидел. Он говорит, что если вы даже молитвы приходите, и вы вспомните, что кто-то обидел вас, или вы обидел кого-то, простите тут же, прежде чем принести свою жертву, а то я не услышу. Бог не услышит. То есть, это детский сад, не прощать кого-то и так далее. Мы в более серьезном деле, друзья. Чтобы Бога полностью, конкретно явить, а то еще непрощением борется. Речь идет о том, чтобы мы явили Его в Его могуществе, и чтобы мы покорили мир. Его силой и могуществом, а мы с вами еще какие-то внутри смотрим. Нам надо есть небо, поступая как бы с неба живем здесь на земле. Сверху на низ. Поэтому Бог говорит, что теперь, когда Иисус уже поселился в себе, учись, как Иисус жил, что Он учил, какой я, как Бог. Изучай меня, чтобы ты мог знать, как быть, как я. Побольше. Теперь, когда ты меня усваиваешь, поступай как я во всех своих поступках, свои мысли, свои разговоры, свои отношения с людьми. Когда нужно, дьявол приходит, я в тебе. Поступи с ним, как я бы поступил. А как я бы поступил с дьяволом? Посмотри, как апостолы поступали с дьяволом, как Иисус поступал с дьяволом. Вот я в тебе. Когда ты дьявол приходишь, не думай, что ты Андрей. Осознай, что твоя суть есть я. Я с тобой. Ты мое тело, я твоя голова. У тебя нет проблем. Не вспомни даже за Андрей.
Вспомни, что это я. И говори, как будто это я говорю только твоими словами. Ты говоришь, ну это же я говорю, да, потому что я использую твою личность. Но это я внутри тебя. Ты отдался же мне, да. Я же твой Господь, да. Ты полагаешься на меня, да. Поступи и иди, поступай достойно меня, как я поступил. Видите это? Чтобы поступали достойно Бога, во всем угождая Ему. То есть старайся, чтобы как Он поступил бы. Сравнивай твои мысли с Его мыслями. Ага, Бог бы так не делал. Сравнивай твои поступки с Его поступками. Ага, нет. Я хочу угождать Ему, значит я уступаю мои мысли, мою позицию. И если у меня не хватает силы, прошу у Него силу. Помоги мне, чтобы я был такой, как Ты. Чтобы я идентифицировался с Тобой. Принося плод во всяком деле благом и возрастая познание Бога. Вот через познание Бога, возрастая познание Бога, тем больше ты растешь в познании Его, тем больше ты можешь быть как Он, точно такой же. Когда ты возрастаешь в познании Его, 11 стих, тогда ты укрепляешься всякою силой Его. То есть вся Его сила, всякая Его сила, которая только есть у Бога на небе, ты начинаешь ими обладаться. Ты начинаешь замечать, что ты можешь говорить, и чудеса происходят. Ты начинаешь замечать, что ты можешь приказывать что-то, и они будут сбиваться. Ты начинаешь видеть, что твои слова сбиваются, что ангелы реагируют на твои слова, потому что ты укрепляешься мною, ты преображаешься меня больше и больше. Поэтому все, что поступает и следует за словами Бога, начинают следовать за твоими словами таким же образом. Укрепляя всякой силою, помогущей за славы Его, во всяком терпении, благодушии, с радостью. Спасибо. Что-нибудь понятно вам этим? Это правда. Давайте еще пару мест Писания посмотрим, и мы закончим. Колоссянам 1:29. Посмотрите, пожалуйста. Там же Колоссянам, только 1:29 стих. Нашли? Посмотрите, как Павел это видит, эту ситуацию видит. Для чего я и тружусь. Алло. Я тружусь и подвизаюсь силою Его, действующую во мне могущественно. Это сила, это месяц крепости. Вы помните, там написано, что укрепляя силою, всякою силою Его по могуществу Его. Могущество славу Его. Это в 11 стихе. То есть это могущество Его, Он внутри нас. Это сила Его, она внутри нас. Так? И Павел говорит, что я научился пользоваться этой могуществом и силой. Оно внутри вас. Бог сам внутри вас. 29 стих. Для этого, ради этого могущества, которое во мне, и благодаря этому могуществу Его, которое я осознаю во мне, я тружусь и подвизаюсь. Чем? Почему я могу так трудиться? Почему я могу так много работать? Откуда? Почему я могу так много делать? Это слово для чего? Но на английском это как будто поэтому. Можно тоже так понять. Что поэтому я тружусь. Я и тружусь. То есть почему я могу так работать? Я могу так трудиться. И подвизаться. Потому что я работаю и подвизаюсь. Вот этим могуществом Его, силой Его, который закрыт во мне, вот я это осознал. Осознал, что Его сила и могущество во мне.
Вот поэтому я и могу вот так трудиться. Поэтому я и могу вот так подвязаться. Силою его, действующей во мне могущественно. Потому что его сила и его могущество, оно внутри каждого из нас. Поэтому он и говорит нам в 11 стихе, что если вы это поймете, вы будете укрепляться все время. У вас не будет депрессии, не будет уныния, не будет проблем. Потому что не до проблемы. Если Божья вся власть внутри вас, вся сила его и могущество уже внутри вас, вы будете только думать об одном. Как бы использовать его, чтобы кому-то другому помочь. Потому что если это все внутри вас, это просто подумать надо, и вы уже сразу укрепляетесь. Вы только вспоминаете об этом, вы в силе приходите. Что это сам Бог встает внутри вас. Итак, разбудите спящего льва, который у вас. Скажите кому-то так. Разбуди спящего льва внутри тебя. Двадцать 29 стих еще раз. Вот почему я могу вот так трудиться. Вот почему я могу вот так подвязаться. Почему? Потому что его сила-то во мне, я это знаю. Причем его могущество, вся его крепость внутри меня, я это осознаю. Поэтому я могу и трудиться могущественно по мере его могущества. По мере его силы. Посмотрите 2 глава, Колоссянам также. Колоссянам 2 глава. 9 и 10 стихи. Не, вы знаете, мне нравится с этого 8 стиха. Там интересно написано. Вы заметили? Смотрите, братья, чтобы никто не увлек вас философией и пустым обольщением по преданию человеческому, по стихиям мира, а не по Христу. Знаете, это о чем речь идет? Павел говорит нам, но вы же христиане, друзья, не позвольте люди этого мира не спускать вас на уровне разума, философии, ума. Рассуждение. Вот давай будем спорить, поспорим сейчас. А ты, почему ты так думаешь? А ты, почему ты так думаешь? Вы наверху. Вы преимущественно сядете на небеса. Бог сам внутри вас. Не пускайте на уровне размышления человеческого, рассуждения, аргументов человеков. Не унижайтесь так позорно. Сам Бог вас, а ты пускай за к соседу начинай спорить. Ну зачем ты был нечестно? Пускай никто не обольщает вас. Философия, пустыми словами какой-то. Демонстрируй власть Бога, пускай он увидит. Покажи ему свидетельство того, что Бог делает в твоей жизни, пускай он это увидит. Помолись за него. Сделай какое-то чудо. Появи ему какое-то свидетельство. Пускай никто вас не спустил до такого уровня, чтобы вы начали думать, что вы живете только ради вашего интеллекта. Только ради какой вы умный. Это ошибка. Это заблуждение. Вот о чем речь. Чтобы никто не обостил в философии. Это слишком примитивный уровень. И пустым обольщением. По преданию человеческому. Не опускайтесь на уровне человека. Мы Бога человек. Мы Бог человек, как Иисус. Как это говорит лучше? Мы Бога человек, как? Мы сочетание человека и Бога, христиане. Это сочетание самого Бога и человека. Мы два в одно. Поэтому не думайте, как простые смертные человеки думают. Не пускайтесь на их уровне. Вы человека Бог, вы Бога человек. Внутри вас.
содержание как христиане. Поэтому не пускайтесь на ниже уровне, не то, так как вы нет на этой земле. Только христиане такие. Поэтому он это ободряет нам не быть таковыми. Девятый стих. Почему нам нельзя пуститься на уровне человека? 9 стих. Ибо в нем, в Иисусе Христе, обитает вся полнота Божества. Но где? Телесно, в теле, значит. Все Божества, полнота Бога, оно в теле. В чем теле сейчас? Это сначала было в теле Иисуса. Помните этого брата, который был? Вся полнота Божества решился. Бог решил поместить вся полнота Его Божества. Все Бог, весь Бог. Поместить его в теле. Это было в начале в теле Иисуса. Но когда Иисус ушел, он говорит, что вот Иисус, это был всего лишь пример. Как Бог может жить в человеке. Но с Нового Завета, это то, что отличает Новый Завет. Новый Завет, во всей истории Нового Завета теперь Бог будет жить в людях. И эти люди будут называться христианами. Это прецедент, который Иисус положил, что Он воплоти носил Бога, и все, кто уверует в Него, начнут носить Бога. И Бог начинает являться в них. Видите, в чем дело? Вся полнота Божья в Нем. Это то Иисус, который был первым, в 9 стихе, но теперь 10 стих. И давайте посмотрим, что написано в 10 стих. И вы имеете, и вы, не только Иисус, но и вы имеете полноту эту. Какую полноту? Божества. В нем вы имеете, в нем вы имеете эту же полноту Бога внутри. Поэтому не позволяйте, чтобы кто-то вас не спустил мыслить на уровне человека. Всегда напоминайте себе, Бог во мне. У кого есть зеркало дома? Если нет, я подарю. Смотрите на свое зеркало, в этом человеке есть Бог. 3 раза в день, или 4, или 5, или 10, тем больше, тем лучше. В этом теле Бог. Вот это носитель Бога. Вот это обложка, где Бог живет. Это храм для Бога. И с уважением говорите это. С уважением относитесь к своему телу. Вот почему я не могу курить. Вот почему я не могу блудить. Вот почему я не могу пить. В этом теле живет Бог. Вот это тело, храм Бога. Поэтому я похудел. Я хочу, чтобы оно было сильное. Чтобы по-хорошему нести Бога. Это тело, я должен заботиться о нем. Это тело носитель Бога. Поэтому Бог исцеляет нас. Потому что если наше тело будет немощным, мы не сможем эффективно являть его. Его полнота в нас. Но если мы это не поймем, мы не сможем воспользоваться этой привилегией. И когда мы попадемся с вами на небо, и Бог откроет нам штор, чтобы мы видели, каждый из нас, что мы могли бы делать на земле. Что мы могли бы сделать, если бы мы поняли, сколько Бога в нас, мы начнем там плакать уже. Конечно, там написано, что там не будет слез. Но, знаете что, какое ощущение будет? Что слушай, вы подумаете, что вы зря жили. Мы можем все во Христе Иисусе. Это месяц крепости. Его крепость вся внутри нас. Его могущество все заключено в нас. Последнее место Писания. 1 Коринфянам. Вернее, 2 Коринфянам. 13 глава. 2 Коринфянам 13. 2 Коринфянам 13. Это последняя глава там.
3 и 4 стихи. 3 и 4 стихи. Вы ищете доказательства на то, Христос ли говорит во мне. То есть некоторые люди будут сомневаться в этом. Даже верующие, они сомневались. Но это же ты, Павел, но мы тебя знаем. Ты на нашей улице веруешь. Как это Бог через тебя может говорить? Ну даешь. Да. Есть некоторые, которые так мыслят. Ну ты же человек, что такое, ну. Нет. Он говорит, хорошо, посмотрим на его ответ. Вы ищете доказательства на то, Христос ли говорит во мне. Слушайте, я вам еще больше скажу. Он не бессилен не только во мне, но для вас. Он не бессилен для вас, но он силен и у вас. Не только во мне он может говорить, не только во мне он сильный, но его сила, его могущество, не только в Павле оно может действовать. Я еще вам больше скажу. Вот он, Христос, внутри, оказывается, и вас. И он может быть таким же сильным, такой же силен, внутри вас так же, как во мне. Посмотрите, что он говорит. Вы удивляетесь, что Христос говорит через меня. Вы усомневаетесь, что это Христос во мне, а я вам еще больше скажу. Он не только во мне, вот то, что он делает во мне, да, что вы видели. Это такой же он, столько же, и настолько же он силен и может быть. Он уже силен внутри вас. Беда ваша в том, что вы этого не знаете, а я это узнал. Он силен, он не бессильный для вас. Христос внутри вас. Он не бессильный для кого-то из нас. Даже если ты сам не сильный, даже если ты сам слабый, даже если ты самый маленький христианин, он не бессильный для вас. Он сильный внутри вас. Он внутри тебя. Со всей его силою, со всей его полнотою, со всем его могуществом. Христос, Бог, Сотворитель, Создатель неба и земли. Он силен и хочет действовать во всей его могуществе, во всей его силе, внутри каждого из вас. Это то, что Павел говорит. Это то, что Павел говорит. Он не только во мне, если бы вы знали, ну что мне сделать, чтобы донести до вас. Это то, что Павел говорит. Он вот так переживал. Чтобы вы знали, что он силен для вас, ради вас. Ради вас. И он силен внутри вас. Ибо, 4 стих, ибо, хотя он и распят в немощи, но жив силою Божьей. Где он жив силой Божьей? Внутри нас. И мы также, хотя немощны в нем, физически, мы немощны, но будем живы с ним силою. Я сам немощный, но я поэтому уже не я живу, но он. Буду жить силою его, силою Божьей внутри меня. Я не буду жить моими обстоятельствами. Я не буду жить моими проблемами. Я не буду жить моими бедами. Нет, я немощный. Некоторые направления может быть по плоти, но я буду жить силою его. Все, отказываю, закрываю глаза на эти негоразды. Закрываю глаза на эти неустройства. Закрываю глаза в том, что иногда я срываюсь. Это кому-то говорится сейчас. Иногда срываюсь на анонизме. Не буду жить этими немощами, что у меня не получается всегда. Нет, буду жить силой его, который во мне. Я не буду жить тем, что иногда я падаю, иногда я срываюсь на, когда кричат, гнев или раздражаюсь. Нет, не буду жить этими немощами.
У нас еще есть немощи, но не будем жить этими немощами. Нет, будем жить силою Его, которая в нас. Я буду жить надеждою Его силою, которая действует во мне. Да, я еще могу раздражаться. Да, я еще могу анонизмом кто-нибудь заниматься. Но я не буду жить этими немощами. Я не буду зацикливаться на это. Я не буду зацикливаться на моими немощи. Я буду жить силою Его, который во мне. Давайте станем и скажем Ему: да, я буду жить Твоей силою, которая во мне. Я буду жить силою Бога. Осознайте Его силу внутри вас. Поблагодарите Его, что Его могущество в вас. Поблагодарите, что Его святость в вас, Его характер в вас. Своими словами поднимите ваши голоса к Господу. Давайте закроем глаза. Представим себя Бога, который с нами. Он рядом с вас. И Он внутри вас. Закройте глаза и посмотрите на Иисуса и поблагодарите Его. И скажите себе самому: Бог с Его могуществом, со всей Его силой живет в этом теле. В этом теле. Я носитель Бога. Я носитель Бога. Я носитель могущества Его. Он внутри меня. Убедитесь в этом. Подумайте об этом. И укрепляйтесь силою могущества Его. Напоминайте себе каждый день об этом. В день, утро, обед, днем, вечер. Напоминайте: я носитель Бога. Его образ во мне. Я мое тело, Его храм. Он проявляется через меня. Через меня Он будет являться. Через меня Он будет действовать. Бог во мне и со мною. Благодарите Его за это. Видите это. Закройте ваши глаза физические. И духовно посмотрите на Иисуса. Прикасайтесь к Нему. Возьмите за Его руки. Вот Он так рядом духовно с вами. И Он внутри вас. Поблагодарите Его. Славьте Его. И молитесь Ему, что: Господь, уже не я живу. С этого дня я сам уже не хочу жить своей жизнью. Я хочу жить силою, верою, жизнью Иисуса, который во мне. Я хочу выпускать жизнь Иисуса через себя. Я хочу, чтобы Сын Божий жил через меня. Чтобы все могущество Бога проявилось через меня. Чтобы святость Божья проявилась через меня. Чтобы характер Божий проявился через меня. Я не буду жить моими мыслями, моими немощами. Я хочу жить реальностью Сына Бога, который во мне. Осознайте Его в вас. Осознайте Его присутствие внутри вас. И выпускайте Его верою. Благодарите, что Он больше от плоти. Он больше мысли. Он больше немощи вашей. Он всемогущий Бог. И Его крепость, всемогущество. Он желает проявляться в вас и через вас. Господь, мы благодарим Тебе за Твое Слово. Иисус, открой нам глаза. Дай нам это увидеть, Боже мой. И дай нам выпускать полноту Божьего. Полноту Божества изнутри себя. Чтобы мы могли знать, что мы уже не мы живем. Но Иисус, жизнь Иисуса живет, проявляется через нас. Дай нам это знать, Господь. И дай нам жить этой жизнью Бога воплоти. Жизнь Бога воплоти. Жизнь Бога в моей плоти. Жизнь Бога в нашей плоти. Бог, живи свою жизнь через меня. Живи свою жизнь через меня. Проявляй свою суть через меня. Во имя Иисуса Христа. И весь народ будет сказал: Аминь. Дайте Богу славу.